Готовы? Почти. Кажется, когда готов. Улетете по дороге под заливистым дождем. Осторожно ставьте ноги, потому что мы ползем. Мы не квакаем, не лаем, мы режим свой соблюдаем. Замечательный режим. То ползем, а то лежим. Посмотри себе под ноги, да протри свои очки. А не видишь на дороге дождевые червячки. Обходите нас, мы просим, нам противен звон подков. А еще мы ненавидим этих гнусных рыбаков. А еще мы ненавидим этих гнусных рыбаков. Нам совсем не нужен, это ясно и без слов. Ничего, что прямо в луже нас увидят без штанов. Дождь, конечно, перестанет, вслед за ним все подрастает. И начнется у червей спор, кто толще, а кто длинней. Кто толще? Но и курица, ни птица не летает, как и мы. Небеса полны пернатых, переносятся на лапах. Ну а мы в свой чернозем полежим и поползем. Обходите нас, мы трусы, нам противен звон подков. А еще мы не выносим этих гнусных рыбаков. А еще мы не выносим этих гнусных рыбаков.